Сегодняшняя проповедь называется «Цена руководства» или «Цена духовного лидерства». Когда я смотрел еще на своих пасторов в Украине, у меня было такое представление, какая у них вообще интересная жизнь. То есть они постоянно ездят по разным конференциям, это Киев особенно, то есть там много всего происходит, публичные люди проповедуют, учат, их многие знают, большой круг такой имеют общение они. И я понимаю, что вот прошло время и... Ну, я видел только верхушку айсберга. И я не понимал, с чем сталкиваются они в своей жизни, будучи лидерами церкви, с чем сталкиваются и Ксении. А уже будучи лидером домашней группы, я начал больше даже понимать. Хотя это несравнимо, а меньше ответственность, меньше круг людей, о которых нужно заботиться. И когда Бог призвал на пасторское служение. Цена лидерства стала еще более понятна. Прочитаю один стих из Библии. Марка, 10 глава, 38 стих. Можете ли пить чашу, которую я пью, и креститься крещением, которым я крещусь? Иисус обращался к своим ученикам. Друзья, мы живем в время, когда многие хотят быть лидерами. Есть много разных тренингов о лидерстве, много книг, даже христианских о лидерстве. Но немногие на самом деле готовы платить цену за лидерство. А цена есть. Люди часто хотят э, власти без креста, хочется славы без жертвы, хочется влияния без страданий. Но Иисус задает ученикам вопрос, который звучит и сегодня особенно. Можете ли пить чашу, которую я пью? И смотрите, это вопрос не о талантах. Иногда мы очень сильно обращаем внимание на таланты, и особенно на свои, уже говорить, я а таланты в этом, в этом, в этом. Не о харизме. Некоторые люди могут быть очень такие яркие личности, не о популярности, о готовности страдать за Божье дело. Первое, на чем я хотел поставить акцент, это руководство всегда имеет цену. Истинное духовное руководство никогда не бывает бесплатным. Один человек ответил, когда его спросили о цене. Цена была не слишком высокой, всего лишь жизнь одного человека. Он говорил о своей жизни. Он всю жизнь положил в то, во что он верил. Любой духовный успех оплачивается ежедневными решениями, ежедневной верностью, ежедневным умиранием для себя. И как только прекращаются выплаты, исчезает и влияние. Нельзя один раз пострадать и всю жизнь пользоваться плодами цена платится ежедневно. Иисус сказал, Марка 10 глава, 44-45 стих, «Ибо кто хочет быть первым между вами, да будет всем рабом. Ибо Сын Человеческий не для того пришел, чтобы Ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою для искупления многих». В мире первый – это Он главный, Он командует, имеет власть. Бога первый, тот, кто помогает, кто жертвует собой и служит другим. Чувствуйте равенство. Тот, кто хочет быть первым, не должен возвышаться над другими, а служить им. Второе, цена – это самопожертвование. Без креста нет духовного руководства. Первая Иоанна 3 глава 16 стих. Он положил за нас душу свою, и мы должны полагать души свои за братьев. И за сестер тоже. Руководитель Царстве божьем это не тот, кто командует, а тот, кто служит, в первую очередь. Когда больно, он остается. Когда тяжело, он умирает для себя, Ищет силу во Христе. Он служит, когда хочется уйти. Бог использует не тех, кто бережет себя, а тех, кто отдает себя. И важно отказываться от личных амбиций, и часто даже от каких-то естественных желаний, которых у нас может быть очень много ради Божьего Царства, чтобы Господь прославился. И это ежедневные маленькие выборы такие. Любви вместо эгоизма. Это забота о ближнем, часто ценой собственного комфорта. Жертва временем, финансами, отдыхом, личными планами. Я надо думал, так смотрел на служителей, думал, надо же, как они все время, вот в воскресенье, они все время на богослужении, как-то они так попадают, у них так быть всегда. То есть я даже как-то не думал, что они так могут верно вот постоянно стараться быть по, по воскресным дням и подстраиваться так. А, третье. Шрамы как знак истинного служения. Помните, после Воскресения Иисус показал ученикам шрамы на руках, на ногах, на ребрах. Шрамы ⁇ это то, что отличает верного последователя Христа, истинного духовного руководителя. Сегодня многие хотят венцы без гвоздей, помазания без распятия и чудеса без рамок. Но смотрите, истина в чем. Если у тебя нет ран, ты еще не вошел глубоко в служение. Если у тебя нет шрамов, значит, не было еще настоящей битвы. Слуга не может идти другим путем, чем его Господь. Апостол Павел говорил, Галатам 6 глава 17 стих, «Впрочем, никто не отягощай меня, ибо я ношу язвы Господа Иисуса на теле моем. Помните, что было в жизни Павла? Побивание камнями, тюрьмы, гонения, раны за проповедь Христа. Другими словами, он говорил, мое тело это доказательство то, кому я служу. Это можно увидеть на моем теле даже физически. Иногда на душе, на душе можно это увидеть. Послушайте стихотворение ирландской миссионерки в Индии Эми Кармайкл. Мы иногда ее упоминаем. Это женщина, которая очень много лет несла служение в Индии. И ее ставят часто в пример жертвенного служения. Прочитаю ее творчество. Неужели у тебя нет шрамов? Нет шрамов на ногах, на теле, на руках? Я слышу, как воспеваю твою силу, как восхваляю твою яркую восходящую звезду. Но неужели у тебя нет шрама? Неужели у тебя нет ран? Меня уже изранили лучники и в изнеможении оставили умирать, прислонив к дереву. Меня окружили голодные звери, так что я потерял сознание. Но у тебя разве нет ран? Нет ран, нет шрамов. Слуга обязан быть таким же, как и господин. И ноги пронзены того, кто следует за мной. Но твои невредимы. Далеко ли прошел тот, у кого нет ран и нет шрамов? Далеко ли прошел тот, у кого нет ран и нет шрамов? Если ты действительно идешь за Христом, но ну, твоя жизнь не может быть без следов. Еще Павел писал Коринфянам такие слова, описывая свое бремя тогда. То есть. 2 Коринфянам, 4 глава, 8, 11 стих. Мы это всюду притесняемы, но не стеснены. Мы в отчаянных обстоятельствах, но не отчаиваемся. Мы гонимы, но не оставлены не мы, но не погибаем. Всегда носим в теле мертвость Господа Иисуса, чтобы и жизнь Иисусова открывалась в теле нашем. Ибо мы, живые, непрестанно предаемся на смерть ради Иисуса, чтобы и жизнь Иисусова открывалась в смертной плоти нашей. Обстоятельства сложные, Христом не оставлен, продолжает дальше служить, слава Христа видна через его жизнь, и Царство Божие распространяется. Следующая цена – это одиночество. Поскольку руководитель всегда обязан быть впереди, да, он лидер, он ведет, лидер ведет за собой людей. Его жизнь часто одинока. И даже, смотрите, он может быть даже очень дружелюбный. И даже открыт для общения. Но в некоторых сферах своей жизни ему придется переживать одиночество. Диксон Хоус, такой руководитель китайской внутренней миссии, почувствовал себя одиноким, когда Хадсон Тейлор, вы, наверное, знаете такого, может быть, кто-то читал автобиографию, ушел в отставку и возложил на плечи его руководство. То есть он уходит, и брат другой остается. Во главе миссии. И смотрите, что он сказал: Теперь со мной нет никого, никого, кроме Бога. И так часто могут чувствовать себя люди, особенно на миссии, когда они взяли лидерство, они несут служение, и нет еще людей рядом, на которых можно так положиться. Только на Бога. Моисей также один на гре, один в пустыне часто его не понимали, критиковали. Ветхозаветные пророки были часто одинокими людьми. Например, пророк Енах жил, ну, там сказано, ходил пред Богом в одиночестве среди разрушенного сообщества. Развратился тогда весь род. И он проповедовал Божий суд. Был белой вороной, когда он это проповедовал. Все развратились, и он жил не как все и призывал к покаянию. Кстати, вы можете даже чувствовать так себя где-то на работе, иногда, когда или там, где вы живете. Вы там к чему-то призываете, рассказываете о Христе, и проявляете лидерство в этом, и вас не принимает общество. Несмотря на свою общительность, Павел был одинок, и его неправильно понимали друзья, и представляли в ложном свете враги и оставляли одного новообращенного. Хотел прочитать один стих, какой более вот исполнены его слова в этом стихе, когда он писал Тимофею. «Ты знаешь, что все осийские оставили меня». Это 2 Тимофея, 1 глава, 15 стих. Все оставили его. Многие верующие отвернулись от него во время гонения. И лишь немногие остались верными. Когда все хорошо, легко быть рядом. А когда быть рядом с гонимым Павлом, это равно страдать, желающих уже немного. Одиночество ⁇ это не наказание. Это просто надо принимать как часть призвания того, кому Господь призывает занять какую-то лидерскую роль. И духовно зрелый руководитель, он, он никогда не отвергает поддержку друзей, а, но он сам обладает достаточной внутренней силой, чтобы выстоять в одиночку. И даже когда очень серьезно идет сопротивление, особенные какие-то испытания, то есть он может силы искать с Богом. Следующее цена это усталость. Есть такое выражение: церковь стоит на плечах уставших служителей. Церковь стоит на плечах уставших служителей. То есть есть, есть очень много требований э, к служителям церкви. Э, и вот эти требования, когда ты пытаешься все это как бы соблюдать, они могут полностью исчерпать силы даже самого крепкого человека. Но крестьяне знают, как можно восстановить свои силы. Второе, Коринфянам 4. 4 глава, 16 стих. Посему не унываем, но если внешний наш человек тлеет, то внутренний со дня на день обновляется. Ты уставший, года идут. Вот мне на этой неделе прибавился еще плюс один год. Видел хорошо, сейчас уже не так, чтобы разглядеть, надо так одевать. Но если ты правильно проходишь путь внутренний, Человек, он обновляется со дня на день. Даже Иисус уставал нести свое служение. Ему требовался отдых. Там был колодец Яковлев. Иисус, утрудившись от пути, сел у колодезя, было около шестого часа. Это от Иоанна, 4 глава, 6 стих. Утрудившись от пути. То есть он устал, он присел, возле колодца. Иисус почувствовал, что его сила ушла от него, когда больная женщина коснулась края его одежды. Был такой эпизод, Марка 5 глава, 30 стих. И смотрите, ни одно доброе дело не может быть полностью закончено без потери определенной доли душевных сил и внутренней энергии. Но когда ты серьезно к этому относишься, вникаешь в жизни людей пытаешься разобраться, помочь человеку и так далее, нужно душевные силы, внутреннюю энергию. Лидерство оно истощает эмоционально, физически. Если человек не готов уставать ради Бога, он не готов к руководству. Смотрите, комфорт, он рождает часто посредственность. Жертва рождает влияние. Если вы не желаете уставать, вы сможете достичь лишь таких посредственных результатов в любом служении. Любая координация даже служения. Следующее, это то, что мы умеем хорошо, это цена, это критика. Ни для одного руководителя и дня не проходят без критики. А в тот момент, когда вас критикуют, ваше, ваше смирение, подвергается очень серьезному испытанию. Критика – это неизбежный спутник любого лидера. И чем выше влияние, то есть оно влияние может расти, и тем болезненнее удары, чем шире служение, тем больше осуждения. То есть когда ты ничего не делаешь, тебя меньше люди критикуют, или когда ты мало делаешь. Чем у тебя увеличивается служение, тем критики может больше быть. Апостол Павел искал одобрение у Бога, а не у людей. Своим нелегким трудом он занимался не для того, чтобы расположить в себе всех окружающих. И кроме этого, Павла не особенно задевала критика в его адрес. 1 Коринфянам, 4 глава, 3-4 стих, эпизод такой есть, когда он говорит, для меня мало значит, даже очень мало значит, там сказано, как судите обо мне вы или как судят другие люди. Я и сам не сужу о себе. Судья же мне Господь. Павел мог себе позволить э, не слишком серьезно относиться даже к каким-то замечаниям других людей, поскольку его сердце принадлежало Богу. Очень важный момент. Апостол Павел мог прекрасно слышать голос Божий, и поэтому человеческие голоса, они звучали для него сравнительно тихо. Он не боялся осуждения людей, потому что осознавал, что находится перед властью, которая выше людской. И тут важный момент. Критика либо сломает тебя, либо очистит тебя. Смирение превращает яд но ну, любую неконструктивную критику в лекарствах. И служитель, руководитель должен иметь такую толстую кожу и доброе сердце. Следующая цена – это отвержение. Ру, руководитель, следующий высоким духовным принципом, может обнаружить, что он идет за своим Господом по пути отвержения и непринятия людьми. Иисус пришел к своим, и свои его не приняли. Свои его не приняли. 1 Иоанна, а не, Иоанна, 1 глава, 11 стих. Есть реальная история служителей, чья церковь отказалась принять то, что он им говорил. Это вот история такая автобиографическая. Пастор хотел вести церковь, ну, заботился о ней злачными пажитями, к водам тихим заботился о здоровье церкви. Но члены церкви этого не пожелали. Совершенно нехристианское поведение участников церковного хора, у нас нет хора, но в некоторых церквях есть хор, привело к тому, что пастор предложил хору отказаться от участия в служении. То есть он что-то замечал в них, в их поведении, и он, может быть, в характере, и он говорит, что обойдемся без хора. Давайте вот пока вот не будет хора у нас. Хор так и сделал, но они подговорили остальных прихожан церкви не петь во время следующего воскресного богослужения. Ну, пел один пастор. Была тишина. То есть они со всеми поговорили, создали такую атмосферу, когда пел один пастор. Такой бойкот ⁇ это серьезное испытание. Пастор не знал, что делать. Но Бог работал с его сердцем, и Бог обратился к нему. Вот такая ситуация. Сидя на скамейке в парке, он увидел кусок газеты, на котором сохранились, сохранились слова, которые вот где-то потолкнули его размышлять больше об его отношениях с Богом и его сердце. Ни одного человека не примут до конца, пока его полностью не отвергнут. Его полностью отвергли за Христа, ну, то есть он за хорошее, он хотел ну, хорошее для церкви. Когда он это осознал, это стало началом его успешного плодотворного служения. Хотя его отвергли люди, Бог принял его еще до этого. И он, помня свое призвание, продолжил служить смиренно людям, которые ошибались в тот момент. Есть такая цитата. Очень часто толпа не признает руководителя, пока он не уходит из жизни. А потом они возводят ему памятник из тех самых камней, которыми бросали в него при жизни. Следующее – это цена, это давление и ответственность. С ростом призвания, развития служения, но часто руководителям легче не становится, проще не становится. Задач не меньше, задач наоборот больше, давление сильнее. Но смотрите, Бог все больше доверяет, если зрелость человека растет, и все меньше дает таких готовых подсказок ему. Руководитель часто служит какой-то неопределенности, то есть ты не знаешь, что будет завтра, такой туман определенный. Но когда приходит время действовать, Бог всегда отвечал на веру своих верных служителей и служители принимали правильные решения. Девятое. Цена ложится на близких людей. Особенно тяжелую цену платят супруги, жены, дети, семья служителя. Иногда они платят даже больше, чем сам лидер этого служения. Истинное служение всегда затрагивает всю семью. Фред Митчелл, я когда-то, возможно, делился этим, принял приглашение на должность британского директора китайской внутренней миссии и написал своим детям тогда. То есть вот папа пишет детям своим письмо. У меня на сердце было очень тяжело. И поныне я крайне сожалею, что не смог больше посвятить себя маме и вам, дети. Жатвы много, а делателей мало. А это означает, что ко мне не раз и не два обращались за помощью. Нельзя простить мою невнимательность к вам. То есть он признает, что не всегда был внимательный, не всегда был чувствительный. Но знайте, что ни одна жертва, которую вы принесете нашему дорогому Господу Иисусу Христу, то есть они платят жертву каждый день. То, что папа не уделяет им столько внимания, сколько хотелось бы, сколько нужно, может быть. Не останется эта жертва невознагражденной. То есть будет награда за это. Смотрите, Иисус задавал ученикам вопрос. Можете ли вы пить чашу, которую я пью? И это вопрос не только ученикам, апостолам, это вопрос каждому из нас. Ты хочешь спасать людей? Хочешь, чтобы Бог действовал через тебя? Хочешь влиять на жизнь людей, менять жизни? Влиять, может быть, на целое поколение людей? На украинцев, которые здесь, в Нидерландах? Тогда приготовься к жертве, возможно, одиночеству, усталости, критике, давлению иногда отвержение. Потому что слава без креста – это иллюзия. Венец без гвоздей – это подделка. А мир предлагает много таких подделок. И руководство без жертвы – это не Божье руководство. Сегодня Бог спрашивает, Не умеешь ли ты, а готов ли ты? Не талантлив ли ты, а пойдешь ли ты до конца? Ты согласен пить эту чашу? Ты готов нести этот крест? Ты готов выбирать не легкий путь, а божий путь?